Ветер хороший, блядь, дует прям. Бля, ход не покажу сейчас. Ну ладно, заново включу. О, ход прям от души вообще. Дарил обиды, боль себе хранил. Снова найдешь миллионы причин. Снова я остался один. Гуччи, Cartier, дарил обиды, боль себе хранил. Снова найдешь миллионы причин. Снова я остался один. Клипа есть немного на треке, но я не знаю, сам не греется особо. Там он совсем чуть-чуть, блядь, вылезает. Так что заебись вообще, ребята. Почему все не так, как хотели? Ну, вот, типа, я сейчас его потрогал, это уже третий или четвертый раз я этот трек включаю. Ну, тепленький он, ёпта. Ну и нормально, что, ничего страшного. Что ж он холодный должен быть? Нет, конечно. Сейчас даже так понюхаем для убедительности. Короб на Экспо, 32 Гц настройка. Вот там такая щель классная. Ну и что по запаху? Да нет, вроде ничего. Ну и заебись. Так что всем советую.